Бисмиллахир рахманир рахим. Именем Аллаха, милостивого, милующего. Ваззарияти зарва. Клянусь рассеивающими стремительно. Фальхамилати викра. Клянусь несущими бремя. Фальджарияти юсра. Клянусь плывущими легко фальмукассимати амра. И распределяющими дела. Иннама ту'адуна ласадик. Обещанное вам истинно. Ва иннад-дина лавaqи'. И воздаяние непременно свершится. Вас-сама'i затил хубук. Клянусь небом с прекрасным обликом. Иннакум лафи каулим мухталиф. Противоречивы слова ваши. Ю'факу анху ман уфик. Отвращен от истины тот, кто был отвращен. Кутилал харрасун. Да сгинут лжецы. Аллазина хум фи гамратин сахун. Которые окутаны невежеством и беспечны. Яс'алуна айяна яумуддин. Они спрашивают, когда же настанет день воздаяния. Яума хум алян нари юфтанун. В тот день они будут гореть в огне. ذوقوا فتنتكم هذا الذي كنتم به تستعجلون. Вкусите ваше наказание, которое вы торопили. إن المتقين في جنات وعيون. Поистине богобоязненные пребудут в райских садах и среди источников. آخذين ما آتاهم ربهم إنهم كانوا قبل ذلك محسنين. Получая то, что даровал им их Господь. Прежде они творили добро. كانوا قليلا من الليل ما يهجعون. Они спали лишь малую часть ночи, وبالأسحار هم يستغفرون. и молили о прощении перед рассветом. وفي أموالهم حق للسائل والمحروم. А известная доля их имущества предназначалась просящим и обездоленным. وفي الأرض آيات للموقنين. На земле есть знамение для людей убежденных. وفي أنفسكم أفلا تبصرون. А также в вас самих. Неужели вы не видите? وفي السماء رزقكم وما توعدون. На небе находится ваш удел и то, что вам обещано. فورب السماء والأرض إنه لحق مثل ما أنكم تنطقون. Клянусь Господом неба и земли. Это такая же истина, как и то, что вы обладаете даром речи. هل أتاك حديث ضيف إبراهيم المكرمين. Дошел ли до тебя рассказ о почтенных гостях Ибрахима? إذ دخلوا عليه فقالوا سلاما قال سلام قوم
منكرون. Вот они вошли к нему и сказали: «Мир тебе». Он сказал: «И вам мир, люди незнакомые». فراغ إلى أهله فجاء بعجل سمين. Он проскочил к своей семье и принес жирного теленка. فقربه إليهم قال ألا تأكلون. Он придвинул его к ним и сказал: «Не отведаете ли?» فأوجس منهم خيفة قالوا لا تخف وبشروه بغلام عليم. Тут он испугался их в душе. Они сказали: «Не бойся», и обрадовали его вестью о знающем мальчике. فأقبلت امرأته في صرة فصكت وجهها وقالت عجوز عقيم. Его жена стала кричать и бить себя по лицу. Она сказала: «Старая бесплодная женщина». قالوا كذلك قال ربك إنه هو الحكيم العليم. Они сказали: «Так сказал твой Господь, Он мудрый, знающий». قال فما خطبكم أيها المرسلون. Он сказал: «Какова же ваша миссия, о посланцы?» قالوا إنا أرسلنا إلى قوم مجرمين. Они сказали: «Мы посланы к грешным людям, لنرسل عليهم حجارة من طين. чтобы наслать на них каменья из глины, مسومة عند ربك للمسرفين. помеченные у твоего Господа для тех, кто излишествует». فأخرجنا من كان فيها من المؤمنين. Мы вывели оттуда всех уверовавших. فما وجدنا فيها غير بيت من المسلمين. Но нашли там только один дом с мусульманами. وتركنا فيها آية للذين يخافون العذاب الأليم. Мы оставили там знамение для тех, которые боятся мучительных страданий. وفي موسى إذ أرسلناه إلى فرعون بسلطان مبين. Знамение было и в рассказе о Мусе. Вот мы отправили его к фараону с явным доводом. فتولى بركنه وقال ساحر أو مجنون. Он отвернулся в сторону и сказал: «Колдун или одержимый». فأخذناه وجنوده فنبذناهم في اليم وهو مليم. Мы схватили его вместе с войском и бросили их в море, и он был достоин порицания. وفي عاد إذ أرسلنا عليهم الريح العقيم. Знамение было и в рассказе об адитах. Вот мы наслали на них недобрый ветер. ما تذر من شيء أتت عليه إلا جعلته كالرميم. Он обращал в подобие праха все, на что налетал. وفي ثمود إذ قيل لهم تمتعوا حتى حين. Знамение было и в рассказе о самудянах. Им было сказано: «Пользуйтесь благами до поры до времени».
فعتوا عن أمر ربهم فأخذتهم الصاعقة وهم ينظرون. Они превознеслись над велением своего Господа, и их постигли мучения, и они наблюдали за этим. فما استطاعوا من قيام وما كانوا منتصرين. Они не смогли даже подняться, и никто не помог им. وقوم نوح من قبل إنهم كانوا قوما فاسقين. Мы уничтожили народ Нуха еще раньше, ибо они были людьми нечестивыми. وَالسَّمَاءَ بَنَيْنَاهَا بِأَيْدٍ وَإِنَّا لَمُوسِعُونَ. И небо мы воздвигли своей мощью, и мы расширяем его. وَالْأَرْضَ فَرَشْنَاهَا فَنِعْمَ الْمَاهِدُونَ. И землю мы разостлали, и как же прекрасно мы его расстилаем. وَمِن كُلِّ شَيْءٍ خَلَقْنَا زَوْجَيْنِ لَعَلَّكُمْ تَذَكَّرُونَ. И все сущее мы сотворили парами, быть может, вы помянете назидание. فَفِرُّوا إِلَى اللَّهِ إِنِّي لَكُمْ مِنْهُ نَذِيرٌ مُبِينٌ. Скажи, бегите же к Аллаху. Поистине я являюсь для вас предостерегающим и разъясняющим увещевателем от него. ولا تجعلوا مع الله إلها آخر إني لكم منه نذير مبين. Не поклоняйтесь наряду с Аллахом другому божеству. Поистине я являюсь для вас предостерегающим и разъясняющим увещевателем от него. كذلك ما أتى الذين من قبلهم من رسول إلا قالوا ساحر أو مجنون. Таким же образом, какой бы посланник ни приходил к их предшественникам, они обязательно говорили: он колдун или одержимый. أتواصوا به بل هم قوم طاغون. Неужели они заповедали это друг другу? О нет, они являются людьми, приступающими границы дозволенного. فتول عنهم فما أنت بملوم. Отвратись же от них, и тебя не будут порицать. وذكر فإن الذكرى تنفع المؤمنين. И напоминай, ибо напоминание приносит пользу верующим. وما خلقت الجن والإنس إلا ليعبدون. Я сотворил джиннов и людей только для того, чтобы они поклонялись мне. ما أريد منهم من رزق وما أريد أن يطعمون. Я не хочу от них никакого удела и не хочу, чтобы они кормили меня. إن الله هو الرزاق ذو القوة المتين. Поистине Аллах, наделяющий уделом, обладающий силой, крепкий. فإن للذين ظلموا ذنوبا مثل ذنوب أصحابهم فلا يستعجلون. Поистине тем, которые поступали несправедливо, уготована доля наказания,
подобная доле их товарищей. Пусть же они не торопят меня. فويل للذين كفروا من يومهم الذي يوعدون. Горе неверующим от того дня их, который им обещан.